Смотри. Ой, сколько много людей. Какое огромное количество людей. Почему на них такие печальные, застывшие лица? Посмотри, на всех у них тоже такие серые одежды, как на мне. Почему? Что они здесь делают? Почему они здесь стоят? Они идут сюда над собой. Сюда? А что они сделали? Они грешники, жившие на земле. А теперь они ждут Божьего Сюда. А я, я ведь тоже грешу. У меня столько много грехов. Я, я людей обманывала. И почему я раньше не чувствовала, не знала, что у меня столько много грехов? Почему? Вспомни. Когда в комнату через закрытые шторы пробивается солнечный луч, то в нем бывают видны пляшущие пылинки. А когда луча нет, пылинки не видны. Вот так и грехи. Их не видно, пока человек пребывает во тьме, спрятавшись от Божьего света. Но как только человек выходит во свет славы Божьей, то сразу видны все его грехи. Все грехи? Ты можешь смотреть широко раскрытыми глазами на солнце? Нет, не могу, мне сразу хочется закрыться. Вот так и грешник перед Богом. Он не выдерживается из святости славы Божьей. Ему хочется спрятаться, скрыться, убежать. А что будет, будет с этими всеми людьми? И ждет наказание за грехи. А я, а что будет со мной? И где я сейчас? Где мы? Почему ты привел меня сюда? Зачем на мне эта серая одежда? Ты спишь сейчас. Господь не отнял твоей жизни потому, что за тебя важна эта сильная молитва. За меня молитвой? А, это девочка моя за меня молится. А я его сегодня ругала за это. Человеку не дано проникать в то, что будет после смерти. Но Господь даровал тебе это сновидение. Смотри и запоминай. Мне страшно. И меня тоже в огонь. Да, если не раскаешься. А можно спастись? Можно. Нужно лишь прийти к Спасителю. Спасителю? Это кто? Христос? Да, а Он что, и правда был? Почему ты говоришь в прошедшем времени? Господь есть всегда. А как к нему прийти? Как? Нужно раскаяться, просить прощения за все грехи, что ты совершала за всю твою жизнь. И он простит. Господи, прости меня. Прости. Слышал это пение. Какие чудные слова и мелодия такая удивительная. Мне кажется, я раньше слышала это когда-то. Да, так бывает на земле. Представь, каково было пение ангела, когда они явились пастухам в рождественскую ночь, чтобы возвестить им о рождении младенца Христа. А я ничему этому не верила раньше. Прости меня, Иисус. А чего? Ты же раскаялась. Господь простил тебя. Я очистил от грехов. И тебе даны были белые одежды. Смотри, старайся не пачкать их. Это невозможно человеку на земле. Но Господь для этого и родился, чтобы спасти людей от грехов. Скажи, а зачем у тебя меч? Чтобы охранять тебя. Я, твой ангел-хранитель. Охранять? От кого? От врага душ человеческих. Он охотился за тобой, но Господь победил его. Я так многого еще не понимаю. Смотри, какая яркая звезда. Откуда она появилась? Я никогда раньше такой не видел. Эта звезда зажглась над Ефреемом, когда родился младенец Иисус. Вифлеемская звезда, я помню, мне когда-то бабушка о ней рассказывала. Только я все забыла. Расскажи мне, что случилось тогда? Я ругала тебя, а ты? Мать, бабуля, что произошло? Ну, скоро, а ты плачешь. А где мои белые одежды? Белые одежды? Откуда ты про них знаешь? Мне даны были белые одежды, когда я покаялась, а сейчас? Ты покаялась? А, я покаялась перед Господом. Это просто чудо какое-то. Ведь мы сегодня молились перед самой репетицией хора. Вся молодежь молилась. А я знаю, мне ангел сказал. Да какой ангел, бабушка? Что с тобой было? Рассказывай давай. Ах, деточка моя, я тебе все расскажу. Я теперь дитя Божие и Господу принадлежу. И знаешь, я Вифлеемскую звезду видела. А я так многого еще не понимаю. Ты дашь мне Библию? Я буду читать. Конечно, да. И еще у меня И столько много вопросов, а я не знаю, кого мне спросить. Ну, можешь спросить у меня, или же у братьев из церкви, или у пастора. А меня не выгонят? Я же вас всех ругала. Конечно, не выгонят. Ведь мы молились за тебя, все молодежь молила. Все будут очень рады твоему приходу. Ну ладно, ты мне обещала все рассказать. Пойдем.